Сегодня благотворительный фонд Мир и Порядок дарит нам эту форму фонду Мир и Порядок тричи. Слава! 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 Мы зимой были в такой форме, очень отлично камуфлируют, особенно на фоне сухих веток, на фоне пожухлой травы. Также в тех местах, где мы были, грунт практически сливаешься вместе с грунтом в этой форме. Дополнительного камуфляжа практически и не надо. Вот этот материал мы пробовали его полить, он не плавится, очень трудно загорается. Также тут есть грибстоп, который не дает дыркам расползаться. Зимний вариант мы уже прошли и боевые сражения прошли, и в городе мы в ней работали, и также на боевых выездах мы в ней работали. Она тебя очень хорошо показала. Вот это будет наша теперь летняя форма. То есть, всем знаком наша такс зимний. Это будет летняя такс. Сейчас подразделение экипировано, все вообще всего хватает, все хорошо, сертификаты на отстрел шлемов мы получили. То есть, ну, мы очень довольны экипировкой. Большая благодарность фонду Мир и Порядок, который нам помогает. Ну и вообще волонтерам. То есть, если бы не было бы волонтеров, то по факту в стране в целом было бы очень тяжело, участвовать в антитеррористической операции де юра ну, в войне де факто. Мы ждем приказа выезда в АТО уже как бы и, собственно говоря, то, что сегодня нам привезли каски в форму, это вызвано нашей поездкой в ближайшее, в ближайшее время, вот неделя-две в АТО.